Хочу снять коротенькое видео для любителей велоспорта и вообще, в принципе, велосипедов, а также любителей дешманских втулок. Вот смотрите, в чем характерное отличие дешевой втулки No Name с ротором. Да, вот оно крепление для диска, дискового тормоза. Вот втулка. Вы не поверите, выбивал стакан, да, в очередной раз. И у меня вместо стакана выбилась часть с ротором. То есть, по факту, эта втулка, она не цельно летая, во-первых. Она просто, это трубка с нарезанной резьбой на ней, в которую вставлен стакан раз, стакан два. Ну, стакан, где подшипники гуляют, да? Я, честно, прикололся, не ожидал такого эффекта, но вот. Вот оно, посадочное место беленькое, видите, на котором был вот этот момент с ротором. Фланец один просто отдельно, второй фланец с трубкой здесь. Я уверен, что и вторая сторона тоже может выниматься. Хотя стоп. А нет, она тут приварена. Но насчет трубки до конца не уверен. Может быть, и трубка на нем тоже чисто сидит визуально. Вот это жесть. Да. Так что покупайте хорошие втулки. Что я вам скажу.